Коняшка. Вот это сейчас у меня кино будет. Я наконец-то настроил мормышку. Давайте, ребята, клюйте. Интересно в камеру-то ловить. Вот, коняшка. Конечно, оторваться по окуню тут можно. Это прям окунёвый Эльдорадо. Ну и сорожи, если по окуне столько не было, сорогу бы сейчас хорошо клювало тоже. Ну, окунь мелкий. Так, единичные экземпляры проскакивают. Покрупнее. У кого вот это вот? Пионер, кошки возьмем. Пионер лагерь. Ну, бель. Бель, бель, бель. Тактика, короче, одна. Выловить на этой точке всего окуня. Ну, это, по-моему, нереально. Бесконечно стоит.
И эта килька мелкая тоже пошла. Ловить, конечно, тут прямо от души. Жадные какие. Жадные. Прям там. Сюда все. Сюда.
Прикормили ее. Дорогу. Вот она. Вот она. Угу. Вот она. Вот она, плотва. Вот она. О, хорошо. Да, на такой рыбалке я не был давно. Прям в драку. Давай, какая покрупнее. Люй. Прикольно в камеру смотреть, выбираешь, какую рыбу подсекать, какую нет. Захотела брать. Что-то там аж течение какое-то под водой. Карась пришел. Секлась. Ну, карасика сегодня одного видел, что проплывал. Вот она хорошая. О, давит как. Это плотвина. Сейчас я вас всех подниму. Окунь вообще указали на место, и он вообще перестал клевать. Плотвы. Плотвы. О, это битая какая-то. Хищником покусанная. Прикормил от души прям. Во, вот чубак. Это сорога была, чубак.
Что творит вообще, а? Что творит рыба? О, хорошая. Как вывозить будем, не знаю.
поддеть парочку опарышей. Что, давай, подруга, сорога и друг окунь. Сотворим историю. Ну это рыбалка, сказка, ребята. Это сказка просто. Это просто сказка. Тот самый момент, когда я штатив не взял, нифига. О, нифига, там окунь клюнул. Давно не клевал. Бель, конечно, окуня вообще разогнала прям вообще махом. О, хороша пошла. Не, ну так, короче, сальто сделала. Вытянул с одной лунки и в другую ушла. Вообще. Просто кадр дня. Да, ну и попал. Вообще реально на рыбалку. Хорошую. Еще вот эти вот скандинавы бы ирокезные не клювали. Это мелочь. Надо убирать оттуда. Вот бель опять подловил я ее. Она перестала разгонять кушка. Вот он сразу пошел. Прям видно. Там, конечно, лепешки плавают приличные. Оба. Ой, хороша. Подруга, видать, в сети была. Нет, не в сети. Походу ее кто-то прям кусал хорошо. Хищника тут тоже валом, блин. Если такую сорогу размером кусают, то сколько же судак тут размером какой. Ой, прям просто удочку. Смотрите, ну смотрите, как это можно.
Пионы маленькие, кошки возьмем. Пруди их. Ай, жадный, ой, жадный. Конек бы крупненький подошел. Было бы вообще. Класс. Селедка мелкая. С такой рыбалки вообще даже уезжать не хочется. Сидит. Пехота. Так, ну пойти окуня попробовать половить какого-нибудь крупнее где-нибудь в другом месте. Журавли летят где-то. О, прям забирает. Ага, блин, какой ты жадный, дружок. Так, ну все, подзакончилось маленько сорога тут. Так, ну что у нас тут? Там вот пятак какой-то тоже разбурили. Все едут вот туда, вот там. Чебак и карась клюет. Но мы туда не проехали, что там только на Нивах. Вот. Собственно, вот там толпа сидит. Они как бы там, наверное, тоже что-то, наверное, прилично ловят. Пойдем посмотрим, что тут у папы происходит. Что тут, как успехи? Ты играй. Она это, на игру любит. Сорога. То. Ну клюет, но ты же не ловишь ничего. Вот ты поднимай вот так, она сама засечется. Ты двигай, болтай. Все, тяни. Ну, окунь, окунь. Ты подкидывал? Подкидывал шарик? Он уже третий раз вот пробует сорвается. Ну, у тебя тут не густо, короче. Мне не нравится эта фигня, потому что... Кино сегодня вообще обеспечено.
открывается. Почему-то здесь не засекается. Ну там на камеру, конечно, проще. Кого какого-нибудь побольше такого поймать. Тут сидит. Села, пока я тут удочку подматывал. Ну хитрится, хитрится. Балбес уже тут тоже. Даже на опускании уже сразу. Как жадно-то все это. Голодная рыба ест. И мы попали в этот жор. Я прям не верю вообще, что происходит, если честно. Пицца прямо от души. Прям носорожище, носорожище. Папа все никак не может понять, что надо на игру ловить. Он вообще не умеет, в принципе, на игру ловить. Наверное, в каждой лунке клюет. Ой, прям, смотрите, забирает. Карася все нет. Этот хитрец где-то в другом месте. Сети бы еще не ставили здесь, конечно. Надеюсь, удочка не уйдет. Кто его знает.